З вами я, Валентина Гризинчук, ріелтор ДАЗУ. Ми знаходимося з вами в українському домі на 20 й міжнародній конференції Асоціації фахівців нерухомості України. Зараз е, тут е, знаходиться близько 300 учасників, гостей, е, які, е, які розповідають, як потрібно працювати на ринку нерухомості, які представляють інші зарубіжні країни і їхні ринки нерухомості. Давайте задамо питання Олександру А. Добрий день. Скажите, пожалуйста, как Вы попали на 20-ю международную конференцию и организовали такую выставку, выставку второмерной наркотики? С отвечу. Дело в том, что когда я представлял интервью с английской компанией, которая занимается английским интервью. Грекодом. Да, Грекодом. Которая дала здесь образ и описи. Я возглавлял этот образ определенное количество времени. По, по, по прошествии этого времени я начал понимать, что э, самая большая проблема вот освоения вот рынка Украины это слабое взаимодействие с риэлторским сообществом. Получается, что мы как опера операторы пытаются продавать свои, свой продукт, э, на самом деле очень слабая связь с э, именно риэлторскими, которые знают этот рынок, знают потребности этого рынка даже с точки зрения зарубежной политики в течение времени просто я познакомился с ассоциацией риэлторов Украины, с Сергеем Анатольевичем который является президентом. Вступил в ассоциацию, мы начали вместе взаимодействовать. Я посетил несколько конференций, и после очередной конференции у нас с Сергеем Анатольевичем возникла мысль, что зарубежную недвижимость надо продолжать продвигать, потому что на каком-то определенном этапе это стало очень востребованным продуктом самого по себе. Но качественно профессионального, скажем так, Мероприятия, которое бы я представить этот рынок, с моей точки зрения, как представителя зарубежной недвижимости, не существовало. И у нас возникла мысль э, при таком взаимодействии с ассоциацией, под ассоциации, создать еще отдельную свою выставку по зарубежной недвижимости. Мы этим проектом занимались порядка года и активно, в активную фазу мы вступили, понятно, полгода назад, пока мы обсасывали, пытались понять, как это делать, потому что да, все равно, что мне сейчас сказать, собери автомобиль, я ничего не знаю о я ничего не знаю организация организации Тем не менее, нам пришлось профессионально освоить эту деятельность, мы партнеров, которые выставочная компания Expo которая с в нашем совместными совместных мы и нам кажется, что у нас получилось в порядка 18 стран, и качество застройки, и место проведения, и благодарные отзывы участников. Мы уже сегодня присутствуем, хотя прошло все, даже целый день еще. А, Александр, назовите страны, которые представили так свою норку? Ну, естественно, в первую очередь это самые такие популярные и востребованные страны, как Болгария и Турция. Естественно, это Греция, это Чехия. Вот это и була на вашому на презентації ви проводили ці країни це і, Брузія, це і грузія Алі, і, Алі, і Алі. там дуже багато Алі. дуже багато країн так і швейцарія цікаво розході да Скажите, пожалуйста, тут на выставке только риэлторы чьи и, и, и клиенты, которым выделяют какую-то руку? Нет, это выставка открытого типа, она безусловно для клиентов, в том числе риэлторы, должны выполнить свою функцию. Они должны с представителями продукта, да, то есть с операторами, которые приехали к нам сюда, с застройщиками, каким-то образом наладить какую-то взаимосвязь в деловых отношениях. Да? Прямые покупатели, они имеют право спокойно прийти с представителями зарубежных, со всеми этими странами, что-то себе подобрать, купить или там, инвестировать. Мы хотим, чтобы мероприятие было открыто, но оно выполняет две роли. Оно создано для укрепления взаимоотношений между риэлторским сообществом Украины и застройщиками или операторами рынка как зарубежья, так и украинских. Вторую функцию оно несет, что это доверия к риэлтору со стороны прямого проекта. поэтому она такая смешанная и конференция и классическая выставка в своем музее Дякую, пане Шановные Спасибо. клиенты, шановные риэлторы приходьте на выставку и працюймо Шукайте профессионалов, звертайтесь до нас Только как профессионалам Спасибо вам большое Спасибо.